Як заощадити сімейний бюджет? У приватному інтересі нам про це розповість бізнес-тренер і консультант із фінансового планування Олексій Половінкин. Доброго дня Олексію. Добрий. день. Скажіть, сімейний бюджет. Наскільки можна його так урізати і зекономити, аби не сильно обмежувати всі бажання кожного члена родини? Якщо приміняти списальне правило, до 40% легко може кожен, не срезать, а сделать так, чтобы покупки покупать правильно. Потому что многие воспринимают, урезать это все. Это мы не кушаем, это мы не одеваемся и вообще зимой на улицу не выходим. Поэтому главное использовать правильные правила и до 40% можно, в общем-то, сэкономить. Это все могут сэкономить, или есть отдельные верстки населения, которые не поддаются такому перенавчанию? Но, конечно же, те, кто сопротивляются и говорит, что виноваты во всем только государство и все остальные, кроме меня, конечно же, их не переучишь. Но те, у кого есть искреннее желание, то, конечно же, используя правила, абсолютно все могут научиться экономить. И есть еще такая думка, что 40%, там 30% могут сэкономить их тех, кто много зарабатывает, их, кто мало зарабатывает, им и урезать нечего. Насколько это верно? А разницы абсолютно никакой. Вопрос в том, каким образом я делаю свои траты. Почему? Потому что очень многие люди, кто много зарабатывает, они на сегодняшний день настолько влезли уже в кредиты, что ближайшие 30 лет они никак вообще не смогут резать, иначе у них все заберут. Поэтому, конечно же, легче всего начинать с 1000 гривен. Идеальный вообще вариант это когда студент живет вместе с родителями, родители помогают. Он говорит: 1000 гривен мне так мало. Ну у тебе расходов сейчас практично нет и обязательств нет. Навчись з детства це делать, і тоді, коли буде у тебе сім'я, намного легче буде инвестировать. З чого почати? Який перший крок? Відмовитися від кредитів чи продовжувати їх платити, а робити якісь інші правила. Когда уже взяли кредит и отказываться, конечно, от них нельзя, потому что, во-первых, если ты отдаешь, что это, скорее всего, уже дешевле и никто не примет, а во-вторых, если ты отказываешься и не платишь, то проценты будут только накапливаться. А да. за затыснутый пасок и все вытрачать, я бы выше его отдать. Ну, я порекомендую так. В первую очередь, конечно же, научиться планировать свои расходы. По той только лишь причине, что когда мы приходим в любые магазины, то на самом деле Нами управляют и мультимиллионная индустрия работает на то, чтобы мы в магазине оставили как можно больше денег. Если сделать опрос, то очень многие люди, выходя из магазина, когда домой придут, у них спросит: ты точно это хотел? Да нет, но как-то мне очень понравилось именно в тот момент. Поэтому первый шаг, который необходимо для себя делать, это дома в спокойной обстановке сесть и пропланировать то, что мне на месяц нужно в виде трат делать. Сначала необходимые, ну а потом для удовольствия, что остается. Плануваты все возможные вытраты, чья-то за категориями, бо тех возможных вытрат может быть и на две ринков? І... Очень много, да. В первую очередь планируем то, что крайне необходимо, и то, что мы отказаться не можем. Это коммунальные расходы, это кредиты, если они есть. Это питание, это образование ребенка, если сейчас есть оплата, это крайне необходимо, то, от чего мы не можем отказаться. Обовязковие. Обовязковие, такие. да. Если мы думаем поменять костюм, не поменять костюм, тогда тут два варианта может быть. Если мы в бюджет, у нас есть деньги, мы вбиваем себе, вписываем и, естественно, покупаем. Или другой вариант, ждем правильное время, когда покупаем по правильной цене. То есть сначала необходимо, и потом смотрим, сколько остается, и уже в конце на удовольствие. Те, что необходимо, необходимые такие обязательные траты, на сколько категорий они разбиваются? Бо категории у каждого свои, они есть какие-то универсальные? <говорит> <говорит> uh, обычно это есть три категории. Это крайне необходимые, те, которые, вторые, это нужны, и третье, это называется хотелось бы. Вот есть три такие категории. Первое, это крайне необходимо. Это те, от которых мы сейчас отказаться не можем. Это когда мы квитанции заполняем за свою квартиру, за свой дом, естественно, мы не можем перенести на следующий месяц, иначе это будет пеня или штраф. Если это вопросы кредитов, мы тоже от этого отказаться не можем. Если это вопрос питания, то тоже транспорту. мы от этого транспорт мы не можем от этого отказаться. Дальше, это Нужно. Ну, например, кстати, по поводу того же транспорта. Если уж так тяжело сейчас, то можно, в общем-то, если это не другой конец города, конечно, то, в общем-то, иногда и пешком пройти. А некоторые, когда очень трудно с финансами, вдруг как-то лучше здоровее жить начинают, на велосипеде катаются. И уже третья категория, это когда мы покупаем то, что ну, хотелось бы ноутбук поменять, компьютер поменять, телефон поменять, что-нибудь такое. Если остаются деньги, мы это делаем. Если нет, то нет. Три категории. Вот прошел месяц. До речи, вот в какую дату краще складать такой список? Когда я отримав зарплату? До того обязательно. До того. Еще до того, я пример приведу, да? Например, зарплата 10 числа. До 10 числа, это не важно, 9, 8 или 7, главное, чтобы до 10 числа у меня уже был план минимум на месяц, что и куда и как я буду тратить до 10 числа. Почему? Потому что когда приходят деньги, уже с деньгами нужно идти куда-то тратить, и уже подвержены влиянию. Если есть с собой свой список, то, конечно же, меньше влияния, потому что это мои цели. Если у меня списка нет, то тогда мне цели навязывают и делают это очень классно, профессионально. Мы смотрим по продажам. И тогда мы выходим из бюджета и до конца месяца всегда, всегда не хватает денег. Сколько бы не зарабатывал. Як правильно скласти оці витрати? Ну, є обов'язкові, які я знаю там приблизно по тим рахункам, які в мене щомісяця приходять за мобільний зв'язок, за інтернет, за комунальні послуги, я приблизно знаю. А інші обов'язкові трати: як я знаю, скільки я буду витрачати цього місяця? Це приблизна сума, чи це е, я три місяці записував, скільки я куди що витрачаю? Потім збив середньоарифметичний? Звісно ж, ті, хто сейчас тільки починають у багатьох просі а на що ти тратив минулий місяць? Ой, як? Ну, скажут очень не, не точно, поэтому правильный ответ именно вот второй вариант, это когда мы из опыта минимум три месяца уже знаем себе как корректировать свои э, свои свои планы. Мы уже смотрим прошлый месяц и делаем анализ. Вот от этого возможно второй и третий пункт я имею в виду отказаться. Первое возможно что-то оптимизировать каким-то образом. Ну, к примеру, да, если вода была по, по оплате ежемесячно одна и та же сумма, то может быть счетчик поставить, может быть перейти с электрики на газ или с газа на электрики, то есть подумать, посмотреть. Но, конечно же, те, кто только начинают планировать, просто так сесть и прописать весь бюджет, это практически невозможно. Можно его правильно подкорректировать. А яка вилка частейше за всего бывает в новачки? Вилка... От в... того, что я запланировал, а потом месяц проходит, О! А разбежность обычно процентов идет 30, потом 20, потом 10, и плюс-минус 10 процентов каждый месяц это нормально. Но если мы более чем на 90 процентов не выполняем свои сами себе поставленные цели, то, конечно же, всегда вылетаем из бюджета и всегда... Месяц заканчивается, особенно на четвертую неделю. Блин, где же взять деньги до конца месяца? Ясно. Ми опитали українців за межами нашої студії, як вони планують свій бюджет, як вони економлять на бюджеті. Зараз ми проаналізуємо їхні відповіді. Можливо, будуть якісь ще поради. Зарані не составляємо ну, приблизно, разве що Економимо, ну, Покупаю якісь крупну техніку в інтернеті, разве що так. Я хожу за покупками. Жена залишає мені список. Вона нас список, я йду все скупаю. За всіх заробітків ми відкладуємо десяту часть обов'язково. Вот это помогает ну, отдыхать там, где мы захотим, например, два раза в год. Бюджет ведает жена. То есть я практически в этом не участвую. Ну, то есть. Моя задача – принести деньги. Познакомилась с молодым человеком, сейчас живем вместе, у нас общий бюджет семейный. Естественно, надо составлять, но у меня такой порядок. Его деньги – это наши деньги, мои деньги – это мои деньги. Я сейчас, ну, как больше современный человек, все деньги перевела в электронный вид. То есть у нас у их есть карточки, мы как бы соединили функцию копилочка, то есть у нас независимо от наших растрат, еще деньги падают на копилочку. Эти деньги неприкосновенные, они за год там еще плюс проценты набегают, поэтому Через год можно спокойно даже потратить единокурор, там куда-то поехать или что-то масштабное купить. По продуктам, да, которые вот мы покупаем каждый день, это я могу купить и на неделю, и на два дня. А что касается там, вещей, одежды, то здесь уже тоже больше планируем по сезонам. То есть, если по сезон приходит, покупаем соответственно на определенное количество вещей. Да, стараюсь заранее. Если это касается крупных покупок, если мелкие, то по ходу то, что увидел, то, что не нужно. У нас общий бюджет, который складывается из коммунальных услуг оплаты, на питание, а остальное на удовольствие то, что остается, если остается. Уточнение с приводу бюджета семейного. Насколько он должен быть спильный? Он должен быть общий, но у каждого должны быть свои обязанности. Тут и очень и имеет большую связь, конечно же, еще и психология. Если собрать воедино все то, что говорили вот из интервью, то, в общем-то, очень хорошая картинка. Проблема в том, что все разрознено и используется только частично. В итоге результат очень плохой. Очень хорошее было, было ведение бюджета, когда жена пишет список, а муж потом покупает. Здесь очень важна причина того, что это правильно. Жена, когда сидит дома, на нее нет того влияния, которое выбивает все деньги. Она пишет именно то, что реально необходимо, а не то, что навязывают со стороны. Мужа для того, чтобы, и, кстати, это мой хороший пример, у меня точно так же в виде смс или списки, э, список э, жена все это составляет. А у меня одна цель, как любого мужчины, побыстрее из этого магазина выйти, побыстрее подняли глазки только на те отделы, которые у нас прописаны, быстренько купили и быстро уехали. Поэтому я лично рекомендую, чтобы именно семейные внутренние финансы вела именно женщина. Но желательно, чтобы покупала в магазине не она, а чтобы покупал мужчина. Функция мужчины принести э, деньги в дом, обеспечить и привезти продукт. А функция женщины очень хорошо все это распланирует. Поэтому вообще сегодняшняя наша тема она в большей степени касается именно женщин. Они а хранительницы очага, в том числе и финансов. То есть в магазин не ходить без списка, это такая вот одна из главных порад? Одна из самых Самих-амихважних. А як записувати ті витрати, які я роблю щодня: транспорт, комунальні послуги. Записувати всі, чи лише крупні витрати, якось за категоріями їх записувати? Чи Це ті самі категорії, які я в фінансовому плані собі намітив? Только за категоріями. І нікакої не нужно деталізації. Деталізацію можна делать, і верні, навіть, нужна діла. когда бюджет идет по швам или, скажем, доход категорически уменьшился. Бывает такая ситуация, тогда уже приходится даже на уровне продуктов расписывать очень детально, чтобы все-таки придраться к чему-то и все-таки это исключить. Если у нас более-менее, мы распланировали, мы вписываемся в то, что даже 10%, как здесь вот говорили, сохраняют лучше процентов 20-30 то, конечно же, тогда только по категориям. И основное правило для того, чтобы каждый абсолютно вел регулярно, это выходя из магазина, чтобы запись была не более чем одна минута, не более. Я когда вижу, выходят и начинают... А муж диктует или жена диктует, Денхлеб а муж черный, записывает, да-да-да, стоят 15 минут, то я знаю, что ей это не нравится, а ему это надоест через ну, буквально пару месяцев. И они просто запутаются в этом. Поэтому обязательно вести по категориям, и чтобы записи все были абсолютно легко, просто и быстро. И чтобы весь бюджет, когда мы смотрим по категориям, в итоге одной цифрой в конце месяца, мы прекрасно понимали, к чему мы пришли и как мы пришли к вот этой цифре. Это может быть паперовые засобы, чи технические, в мобильном телефоне, в интернете, программы для ведения семейного бюджета? Здесь самый главный принцип. Чем удобнее, чем легче, чем быстрее, тем правильнее. А, неправильно, это когда, например, у человека нет адвайсов, ну каких-то там компьютеров, а он не нашел себе программу какую-то электронную, говорит, вот я не веду бюджет, потому что я до сих пор не нашел или не купил себе что-то. Это категорически неправильно. Но если у человека есть, например, в телефоне какая-то программа, я, например, до сих пор программу себе хорошую не нашел. Я себе сделал в Excel свою собственную программу. И когда я выхожу, и мне там, вот сын мне помогает там складывать. Мне говорят, цифру, я уже достал телефон, и я уже себе вбил цифру. Мы, когда выходим, у меня уже весь бюджет составлен. Поэтому если есть адвайс это очень хорошо использовать. Если нашел какую-то программу, которая тебе лично подходит, то почему бы ее не использовать? Главное, чтобы она была несложная, и видеть то, что именно мне нужно в конечном итоге. Они расписаны на 325 пунктов. И что с этим делать, не знаю. Но очень модная программа. Тут программы на компьютере, вы. Вони потому что я не смогу сразу внести после выхода из магазина свои траты. Если это только на компьютере, а не на телефоне, например, как на смартфоне, то это не делать. Если я это делаю на компьютере, то обязательно для этого есть блокнотик, который находится всегда с собой в сумке рядом с кошельком. Або И... вы гаманцы. Или, да, или вы, если это маленький, может быть. Тогда выходим из магазина, записали траты себе, так целый день пришли домой, открыли, но так, чтобы не более 2-3 минут это занимало, не более, чем 2-3. Записали в компьютер и всё. Но лучше всего сейчас я вижу у всех э, телефоны, которые имеют возможность Word Excel, там формулы вбить, и это все хорошо считает. Казали, відкладають десятину від свого э, доходу. Коли треба відкладати? Коли вже пройшов місяць, от через тиждень наступна зарплата, а у нас є гроші, які ми не використали, чи от я отримав зарплату і відразу чик, і відкласти. І скільки? Є, є хороше о, оправдання, чому я не відкладаю ніколи, тому що в кінці місяця не вистачає ніколи. Это є у всіх, незалежно от того, сколько зароблято. Почему? Потому що у нас завжди потреби растуть почему-то быстрее. Чем возможности, это нормально для, для любого человека. Поэтому э, правило такое: откладывать не на второй, не на третий, а на первый день, когда получили деньги. Только в этот момент, потому что мы когда не отложили и пошли с деньгами уже по магазинам, все, уже часть работы на подсознание уже работает, и потом куча оправданий. Это же так нужно было. А куда их откладывать? Это должна и копилочка, да я все складываю, или депозит, или какое-то страхование, или просто под матрасом? А, в первую очередь, конечно же, все сохраненные деньги должны быть определены по целям. А зачем же мне? Потому что у кого нет цели, очень быстро эти деньги куда-то улетучиваются. Или, как еще говорят, на черный день для этого прописывается цель, что чтобы я хотел купить в будущее то, что я не могу сейчас себе позволить в данный месяц. А Например, самой буднице в летку поехать на море, чи через десять роки выйти на пенсию. И и, а может быть кто-то скажет, а мне нужна новая квартира, может быть, а может быть автомобиль, может то быть. сети Точно. Самое главное убрать есть такое в финансах слово паразит или даже не слово, ну да, слово паразит. Или что у меня, машина или квартира? И то, и то, и то. Мы себе прописываем, но начинаем, конечно, с того, что можем сохранять. 10% точно может каждый, но при определенных правилах можно 20-30% добавить. Дальше очень важная механика. Дома обязательно запрет в одном конверте хранить все деньги. Почему? Потому что всегда будет или. Куда бы мне? Или туда, или туда. На каждую абсолютно цель делается отдельный конверт, на, который, на котором пишется, что это такое, например, квартира или машина. Квартира, машина. Дата, когда я хочу себе купить. Дальше, сколько сумму мне нужно накопить. Понятно, не в конверте, потому что конверт это один из механизмов, потом это будет инвестиции. И дальше такая убийственная цифра. Так сколько в месяц я должен себе сохранять. И потом пошла практика. Каждый месяц, откладывая, пишем себе, сколько отложили, сколько сумма. И вот эта разница между сколько надо и сколько отложили, это очень мощная мотивация задать себе вопрос, а тем ли я занимаюсь сейчас в данный момент? То есть, в первую очередь, дома в конвертах себе сохраняем, отдельно по целям. И максимум раз в три месяца все эти конверты выносим из дома. Потому что если кто делает... Куда выносим? выносим? Ну, в первую очередь, самый простой вариант это, конечно, банк. В первую очередь. Дальше, если это долгосрочно, среднесрочно, краткосрочно, то это разные инвестинструменты. Если это пенсионное обеспечение, это один инвестинструмент. Если это дом, скажем, лет через 10, это другой инвестинструмент. Если это машина через 2-3 года, это третий инвестинструмент. Это разные инвестиции. Но в первую очередь выносим из дома банковский депозит. Причем я рекомендую банковские депозиты открывать и здесь не поскромничать во времени. Каждый депозит на свою цель. Потому что если придется где-то расторгнуть, то проценты тогда будут на всем счете аннулированы, если вдруг нужно будет заранее. Поэтому на каждую цель отдельный депозит. Три месяца делаем себе дома, через три месяца общую сумму. Соответственно, каждому депозиту откладываем себе в банке. А дальше, соответственно, цели другие инвестинструменты инструменты из банка. Ясно, а одна з опитаних людей сказала, що вони підключили на своїй кредитній карці чи депозитній карці послугу, коли гроші автоматично самі переходять на якийсь ще рахунок, на, накоплюються. Тобто, це саме можна робити і вдома, якась коробка з під взуття там прорізав, і кожного дня дріб'язок викидаєш з гаманця. Наскільки це ефективно чи не привчає це до дріб'язковості людини? Звісно, ідеальний варіант та той, який от сказала жінка. По поводу того, что до меня деньги даже не доходят. У меня нет соблазна того, чтобы потратить вне своего списка. Это идеальный вариант. Дома же, в любом случае, если вот... Мелочиться каждый каждый день, то, в общем-то, можно, но я лично не рекомендую. Один раз в месяц, как только лишь получили деньги, может быть, не раз в месяц. Может, предприниматель получает раз в неделю, может быть, может быть, и каждый день. А, -то то есть, соответственно, дохода, конечно же, соответственно, дохода. Соответственно, расхода мы тоже себе будем сохранять, только при том условии, если мы правильно себе отпланировали и правильно по правильной цене купили себе вещи. Я пример приведу. Нужно планировать обязательно стоимость и, вернее, сохранение делать столько, сколько стоит сто процентов без скидок себе товар. Я приведу пример. Какой-то костюм при скидке, при правильном времени, при сезонности да, стоит 5 тысяч. Сегодня ее цена десять тысяч. Рекомендация такая. Мы сохраняем все 10 тысяч. Когда приходит уже время, мы покупаем по пять тысяч а 5 тысяч у нас остается как раз дополнительно к тем 10%. И происходит интересная, чудесная вещь, когда спрашивают, ты что сейчас еще инвестируешь? Да, как у тебя это получается? Да я вот куча вещей себе сейчас купил, и поэтому инвестирую. Многие не поймут, но когда разберусь с правилами, происходят реально чудеса. И покупаю себе вещи, и на инвестиции у меня есть. Тобто, який правильный час для покупок? Як правильно робити покупки? Дрібні, ми зрозуміли. В магазин ідеш, в тебе список, конкретно по полицям, і швиденько ти тікаєш з магазину. А якщо це трошки більші трати: там, мобільний телефон, костюм, як ви сказали, там, шкільні приладдя? А, в первую чергу во втору очередь, то буде а В первую очередь, це тогда, коли сам собі внес в план. если посчитал, и в бюджет у тебя все включено, включено все получается, это и есть время. Но есть еще более тонко. Когда включать? Когда есть самые дешевые цены на самые хорошие товары. Например, я не могу сказать, вот как многие экономят, прочитали тему инвестиций и начинают экономить. Раньше хорошие костюмы покупали, теперь побежали, например, как в Киеве на трещину покупать у китайцев в два раза дешевле, чем это в хорошем брендовом магазине. Это, конечно же, неправильно. Пришло время сезона. ona Пришли скидки, а скидки на китайский товар никто никогда не делает. У них всегда ноу-хау на самое последнее. И в хороших брендовых магазинах мы спокойно покупаем по скидке 30-50-70%. То есть самое-самое важное – это сезонность. А для этого нужно научиться, естественно, планировать. Почему? На Почему? рик в поряд. Почему? Потому что у нас в сезонные скидки покупают все то, что является в виде акций, завтра закончено, и надо очень быстро. Ну, это скорее всего то, что уже вот осталось там или может быть не тот размер и так далее. Если мы себе планируем бюджет, у нас есть деньги даже на дорогостоящие, особенно на дорогостоящие товары, то, конечно же, мы ждем специального времени, например, зимняя одежда, когда в феврале покупается. А те, кто не планирует, что они делают в феврале? они покупают уже летнюю одежду. По какой цене? Соответственно, по самой высокой цене. Поэтому планируем свой бюджет и покупаем в правильное время. Что здесь нужно? Системная дисциплинированность для того, чтобы планировать, и терпение для того, чтобы покупать вовремя. Сколько треба часу, чтобы перевчитися, и когда такие наиболее кризовые моменты, когда люди перестают это делать через каких-то причин? Конечно же, это очень-очень индивидуально. Если человек не сопротивляется тому, того, что ему дается в виде правил, других правил, чем он делал раньше, он это делает очень быстро. Очень часто, к сожалению, те, кто учится, они приходят или читают книгу и говорят, да, вот это правильно, а это неправильно, это правильно, это неправильно. Там, где неправильно, это там как раз, где ты не понимаешь, с чем и нужно разобраться. Многие на тренинге еще приходят и говорят, не-не-не, вот так, вот так. Ну так если вот так, то просто сравни. Тебя результаты устраивают ли те которые у тебя сейчас есть, и если нет, тогда немножко ну, расслабься и получай удовольствие от того, что сейчас приходят какие-то новые правила. Чем быстрее мы отпускаем старое, впускаем новое, тем быстрее мы учимся. Вот три месяца. пивроку треба чтобы привычиться, что у каждого по разному. Три месяца это максимум. Три месяца. При правильной дисциплине это э, финансы очень похожи на зарядку. Первый месяц э, при, получаешь удовольствие от того, что есть перемены. Второй месяц місяць ти не розумієш, що то дає тобі это или ні. А на третій місяць ти вже розумієш, як воздух. це просто часть, яка тебя, тебе в будущем зробить намного краще, намного богаче. Наскільки треба скрупульозно складати фінансові плани? От є програми в інтернеті, є книжки спеціальні, фінансове планування, особистий фінансовий план. Наскільки треба його ретельно складати мені? Чи один раз підійти там до спеціаліста скласти, чи краще в це не, не лісти? В первую очередь это разбивается на категории, как я уже сказал. И во вторую очередь детализация делается только лишь тогда. Ну, в первую очередь детализация полная делается в начале. Вот как раз первые три месяца – это самый сложный период, потому что как раз и нужно проанализировать все в виде покупок. Все. Моя бизнес-ситуация. Абсолютно правильно. Потом через три месяца, если более-менее я доволен тем, что хотя бы 10% у меня остается… Просто иду в виде привычки дальше, дальше. Если э, произошла ситуация, уменьшили зарплату или предприниматель уменьшился доход, то тогда, конечно, опять берем и более детализированно разбираем свое планирование и свои траты. Для чего? Для того, чтобы урезать что-то, на чем-то сэкономить, что-то с оптимизировать. Вот людина среднестатистично может разобраться в этом? Может. А, правда, тут есть два момента. Это похоже мне на автомобиль. Каждый абсолютно человек, в том числе и женщина, может починить свой автомобиль. Но если есть своя профессия, своя любимая профессия, то автомобиль можно починить с помощью вкусной чашки кофе, когда ты находишься на СТО. Поэтому можно использовать СТО для финансов. А для этого есть специальные финансовые консультанты, которые помогают в этом разобраться. Они уже свою ситуацию изменили, они могут по своим навыкам, по своим привычкам передать эти знания другим. Ясно, дякую. Это был «Приватный интерес». Мы разобрались, как можно заощадить на семейном бюджете. Разобрались, что на 40% можно. Увидимся через 2 часа в «Профильном интересе». Дякую.